Мини-расклад. Я уже разложила карты. Давайте посмотрим, что стучит. Сад. Развлечения, общение, встречи. Стучит в вашу дверь. Гремит уже. Некий друг. Верность. Ну, ждите гостей, я так думаю. У порога кольцо. Предложение, подарок. Ну, здесь больше как предложение. В сотрудничестве, либо в любви. Дверь отворяет. Стабильность. Ну, готовьтесь к примирению, к подаркам, к стабильности. Что было в вашей жизни? Была удача, была радость, везение. Будет. Ну, небольшие тучи, небольшие затруднения, затуманенность. Может быть, неясность. Но смотрите, за тучками солнышко, поэтому мы ждем, чтобы они развеялись. Дело ваше кончится. Что-то из своей жизни уберете. Закончится то, что мешало вам жить, то, что мешало любить и радоваться, и наслаждаться. И сердце ваше успокоится. Отсечете. Опять же, вы будете рады. Возможно, это очень важная встреча, потому что метла это еще показывает такие горячие желания. Возможно, сердце ваше успокоится неким человечком. Хоть и карты показывают мыши, будут некие сплетни, значит, уберете из своей жизни сплетников. Все изменится к лучшему, сердце ваше успокоится, наконец-то вы разрешите важную ситуацию, которая вас очень тревожила. И карта дерева говорит о том, что встреча, забота о доме, о радости, о родных у вас впереди.